Сказать, что сейчас война, я знаю, что у вас тут завтра выезд, и верующий человек, который молится за каждого военного, я бы хотел, бы знаете, во-первых, каждому из вас пожелать вернуться завтра, чтобы вы обратно сюда, сюда на эту землю. И свои дома, чтобы Бог вас сохранил, помиловал, приблизил свое светлое лицо, вам подарил вам свой мир в сердце чтобы всякие моменты, которые будут происходить там с вами, где бы вы ни были, чтобы они никак не ожесточили вас, и не принесли проклятие в вашу жизнь и в жизнь ваших детей. И знаете, вот э, в самом начале э, жизни нашей была такая, ну, есть глава бытия из Библии. был такой Авраам, человек Бог, который был про отец веры. и Господь ему сказал, «И вот я с тобой сохраню тебя везде, куда ты не пойдешь. И возвращу тебя в связи, ибо я не оставлю тебя, доколе не исполню того, что я сказал тебе. Я очень хочу, чтобы Господь вот, действительно не оставил вас не покинул и вернул вас обратно домой, чтобы наконец закончилась эта война, и Господь помиловал нашу страну, наших ребят, которые любили свою жизнь. И я хочу коротко помолиться всех, кто скажет, вы согласен сказать Аминь. Боже, я благодарю Тебя за Твою любовь к нам, благодарю Тебя, что каждый из нас дожил до этого времени, до этой минуты, и что Ты сохранил нам жизнь. Благодарю Тебя, что сейчас этот праздник Песок, исход из рабства египетского, и у нас похожие такие сейчас, как и в то время с Египтом, времена. И прошу Тебя, чтобы Ты вывел Украину из этого рабства, из этого Египта, из этой войны, ввел в свой мир, сохранив жизни ребятам, всем, кто там в войну, сохранив жизни тем людям, которые находятся здесь, сохранив нас от прилетов ракет, от э, этих дронов разных, шахетов. И я прошу тебя, покрой своей славой, покрой своей заботой, любовью и лаской, своей крепкой рукой каждого человека, который вот завтра поедет туда на передовую или в какие-то боевые места, или часть на обучение, не важно, насколько. Покрывая их нужды, сохраняя их жизнь, береги их, их, их здоровье, их, их целостность, их, их разум. Чтобы, даже если не побывали на передке, чтобы у них был ясный разум, чистое сердце, и они видели твою славу и прославили тебя, Господь, чтобы ты не сохранил жизнь. По имени Ишуа, Мессии, Аминь.